is one of the developers of scanner technology and device. Прежде чем начать, я хочу всех поприветствовать присутствующих здесь. I would like to welcome everybody who is here today. Я вижу в зале много знакомых лиц. I see many familiar faces here. И это хорошо, это значит, что наша команда работает вместе и держится крепко. And that is wonderful. That means that we have a team and we are together. Я вижу также в зале много новых лиц, и это тоже очень хорошо, потому что наши ряды растут. And I also see a lot of new faces here, and that is terrific, because it means that our family is growing. Некоторые из вас уже этот доклад слышали 4 месяца назад. Some of you have already listened to this presentation. It was 4 months ago. Он незначительно изменился, но я надеюсь, что лишний раз услышать будет полезно всем. We didn't change a lot, but I'm sure that everybody would benefit from listening to it once again. Этот доклад о секретах эффективности сканера с точки зрения инженерной. This presentation is about the secrets of effectiveness of scanner from the point of view of an engineer. Давайте начнем. So let's begin. Гальванизация – это постоянный электрический ток малой силы до 50 мА и низкого напряжения 30-80. Гальванизация – is a direct current with low strength under 50 mA and low voltage 30 to 80 volts. And it has been in existence for over 200 years. В 50-х годах 20 века Бернар предложил лечение переменным током, так называемая диадинамотерапия. In the 1950s, Bernard offered the treatment with alternating current. This is so-called diadynamic current. В 1963 году было предложено использовать синусоидальные токи с частотой 5000 Гц, модулированные частотой от 10 до 150 Гц. Это так называемая амплипульс-терапия. In 1963 they decided to use sinusoidal currents with frequency of 5000 Hz, modulated with frequency from 10 up to 150 Hz. This is so-called amplipulse therapy. Электроимпульсная терапия развивалась на основе теории воротного контроля Мелзака и Уолла. Это примерно 65 год. Electropulse therapy was developed based on so-called gate control theory created by Мелзак and Уолл in approximately 1965. У электротерапии есть определенная проблема, так называемое привыкание, снижение эффекта со временем. Сканер успешно преодолевает эту проблему, о чем я скажу ниже. Electrotherapy has a certain problem, which is called addiction. It means that the longer the treatment lasts, the less effective it becomes. And we know how to avoid this problem when we use scanner, and I will talk about it in detail. Я на этом графике некоторые комментарии попробую дать, сейчас, если мне удастся вызвать. Это лучше называется толерантность. Addiction, тем не менее, привык. Но не толеранс, нет. Значит, вот смотрите, при частотах воздействия на синапс 5 Гц и ниже. Look at this chart, please, and note that when the frequencies are 5 Hz and below that number, то частота отклика соответствует частоте воздействия. Then the frequency of the response reaction is related to the frequency равна. Of, equals, actually, equals the frequency of the impulse, так. Stimulation. А при повышении частоты стимуляции, вот вы видите, 6, 7, 8, 10, 14 Гц, частота отклика понижается.
But as you can see on this chart, the highest the frequency of the stimulation, up to 14, you can see there on the chart, the frequency of the response reaction goes down. Именно с этим связано, что первые стимуляторы импульсные работали на очень низких частотах, порядка 4-5 Гц. And because of this thing, the first stimulators worked on very low frequency, up to ниже 5 Гц. Below 5 Hz. Сканер генерирует двухфазный биполярный импульс с незначительной, небольшой, постоянной составляющей. Scanner generates two-phase bipolar pulses with insignificant constant component. То есть всегда на сканер импульсе можно проследить две фазы. You can always see two phases. Вот вы видите первая фаза, которая есть всегда. It is always present. И есть вторая фаза, которая может сильно менять свою форму, но она тоже есть всегда. And then we have the second phase. Its shape can differ, but this phase is always present. Такая форма сигнала называется нейроподобной, поскольку похожа на миоимпульсы и кардиоимпульсы, которые являются частным случаем миоимпульсов. This shape is called neural-like because it is similar to myopulses and cardiopulses. That is a specific case of myopulses. Характеристикой, особенностью, этим признаком этого импульса является именно двухфазная структура. Первая фаза — деполяризация, вторая фаза — реполяризация. Они показаны красным и синим отрезком, соответственно. These two characteristics are essential here. This is a two-phase structure. First phase depolarization, second phase repolarization. You can see it on the chart colored differently. Да. Red and красно-синий. Да, красно-синий. Ну вот они, интервал. Ну тут сейчас, ну ничего. Значит, здесь посмотрим. Вот представлен общий вид так называемого потенциала действия. This is the view of so-called action potential. Его особенностью является следующее, ну, кроме формы. And what is specific about this, other than the shape? Вот подается стимул. We get the stimulus. И если его величина небольшая, недостаточная для пересечения порога, который and вот он. If it is not very high, not high enough to cross the threshold, никакого действия не происходит. Then there is no action. Вот два примера, которые не достигают порога. You can see here two examples of the pulses that have not reached the threshold. Как только порог пересечен, происходит вот эта двухфазная генерация импульса. But once the threshold has been crossed, we get the two phases of the impulse. Вот она, деполяризация идет, большая амплитуда, и потом реполяризация с рефракторным периодом. The high amplitude of depolarization and then repolarization with the refractory period. Это клеточный потенциал, поэтому он небольшой потенциал. This is the cellular potential, so it is not large. Вот тут показано по шкале, значит, обычное состояние покоя 70 милливольт отрицательное. We can see it on the scale. Usually it is minus 70 if nothing is happening. Милливольт. Milliwatts. И потенциал сам вот плюс 40, итого размах 110 милливольт всего. And the potential is 40, so the whole length is 110. Ну вот вы можете посмотреть еще раз один из примеров сканера импульса. Here is one more example of a scanner pulse. Здесь это, ну, на некой нагрузке. There is certain energy, certain load. Some load. При энергии 75, energy of 75 мы получаем амплитуду 324 вольт. And we get the amplitude of 324 volts. Вы видите. Вот. You can see it here.
Это пока на заметку возьмем себе, отметим, что напряжение очень большое, и потом о нем вспомним. So just note this for yourself, Mark, that the it is very high frequency. Amplitude. Amplitude is very high, and later we will talk about it again. В то же время, уже Иосиф Владиленович говорил об этом, энергия недостаточна для того, чтобы нанести повреждения клеткам или тканям. And at the same time, as Dr. Semikhatov has already explained to you, this energy is not enough to bring any damage to the tissue or to the cells. Значит, здесь просто мы конкретно приводим те цифры, которые мы исследовали, получали для доказательства безопасности наших изделий. Here are the numbers that we have worked on research to prove that our device is safe. Ну, насколько я понимаю, у вас эта презентация должна быть на дисках, поэтому эти вы цифры можете рассмотреть спокойно и осознать, что там они значат. As far as I know, you have this PowerPoint presentation on your DVD disc, so you will get a chance to take a better look at all those numbers and understand what they mean. Значит, еще одной особенностью сканера импульса является высокая вариативность. One more characteristic of the scanner pulse is that it is high variative. Для примера, здесь показаны одни и те же, форма импульса на одном и том же месте на первой и 30 секунде воздействия. На одном и том же месте. This example shows how the impulse changed on the same spot, but with different different energy. This is the first second, and this is the 30th second of the application. Yes. Как вы видите, форма импульса поменялась очень значительно. And as you can see, the shape of the impulse has considerably changed. Как сканер импульс формируется? How is scanner pulse formed? И я сразу отмечу, что такое формирование импульса характерно для всех сканер-подобных приборов. And I want to tell you upfront that this formation of the pulse is present in all of the scanner devices. Scanner-like. Scanner-like devices. То есть те, кто повторяют, они делают точно так же. So those who copy our devices, they do it in the same fashion. И вот в этом есть одно из основных отличий сканера от обычных тенсов. This is one of the main distinctions between scanner and tens devices. Это нарисовано здесь контур ударного возбуждения, который, в общем, со школы должен быть всем известен. This is an illustration. Ringing circuit называется. Ringing circuit? Yeah. Okay, this is an illustration of a ringing circuit. You may remember it since school time. На короткое время замыкается ключ S, и ток течет, как показано на стрелке, на первой фазе. For a short period of time, there is a connection on the point S, and the current flows according to the first phase. Потом ключ размыкается. Then the connection is broken. Open. Open. No. И ток течет через нагрузку, которую в данном случае предоставляет тело человека. And the current goes through a certain load, which for our purposes is the human body. Вот такая картинка, если нагрузки нет. Это холостой ход. This is a picture when there is no load. А это, вот слева-право, это картинки на одной мощности, но на energy. These are the pictures where there is the same level of energy, но на противоположных сторонах руки. But on the opposite sides of the hand. Это мы еще раз показываем высокую вариативность сканер-импульса. This is another illustration of the high variation of the scanner pulse.
А это еще один пример. Это самоклеящийся электрод 40 на 40 миллиметров. This is another example. This is an adhesive patch, 40 millimeters. И максимальная энергия. And the maximum strength of energy. Стоит обратить внимание, что здесь даже при максимальной энергии напряжение небольшое сравнительно. Please pay attention that even though the energy is very high, maximum energy actually, the voltage is relatively low. Это связано с большой площадью электрода. That happens because of the large area of the electrode. Square. И с тем, что он как бы мокрый. And another reason is that it is kind of wet. Поэтому амплитуда небольшая. That is why the amplitude is not big. Тем не менее, это сканер-импульс. But nevertheless, this is a scanner pulse. Ну, эти формулы я особенно тоже рассказывать не буду. Скажу только, что многие спрашивают, как связаны цифры показания прибора и емкость под электродом. Давайте. I will not specifically focus for a long time on these numbers. I just want to mention that people frequently have questions. Что означают цифры? What do the numbers mean? Реакция. Reaction. И форма, коэффициент. And shape. Так вот, реакция показывает емкость под электродом. Величину capacity. This shows capacity of the electrode. Ну, как она связана с цифрой реакции. And how it is related to the reading of the reaction. Связь там примерно квадратичная. Формулу я тут не буду пояснять. Ой, перескочил. Примерно квадратичная. То есть вот, да что ж такое. Sorry. Значит, емкость, которая под электродом находится, она примерно равна квадрату показаний реакции. This is the formula of the capacity below the electrode. It's approximately, you know, is the twice initial reaction. Square, можно сказать. Not twice, multiplied by itself. Ну, например, значит, если 15 показания. Current reaction is 15. Это означает, что подэлектродная емкость 300 пикофарад. It means that the capacity under the electrode is 300 picofarads. Ну, например, если она 400. Or if it is 400. Ну, значит, там должно быть 160 тысяч, но тут реально получается 220. Supposedly it should be 160,000. Here in reality we have 220,000. Ну, это еще раз, формула есть, вы на нее посмотрите и потом. Again, you have it in your materials. Резюмируя того, что было сказано о сканер-импульсе. So this is the summary about scanner impulse. Это двухфазный биполярный, то есть нейроподобный. Scanner pulse is two-phase and bipolar, neural-like. Высокоамплитудный, но не повреждающий. High amplitude, but not damaging. И высоковариативный, нет привыкания. And high variative, it does not cause addiction. Please question. Your questions, please. Let's continue. Теперь несколько слов о доступных регулировках. Now a few words about available settings. Чтобы все понимали, что они регулируют, регулируя вот эти параметры. So that you all would understand what exactly you are doing, what you are changing when you are setting the parameters of your devices. Ну, основной параметр регулировка — это энергия. The basic parameter is the energy. Доступен на всех приборах и в одинаковых пределах. Its regulation is available on all the devices and within the same limits.
Соотношение максимальной и минимальной амплитуды примерно от 100 до, от 50 до 100 раз. And correlation of maximum versus minimum amplitude varies from 50 to 100 times. Это примерно соответствует энергии больше, чем в 2500 раз изменения. Approximately the change equals energy more than 2500 times, 2500 times. Вопрос. Пожалуйста. Я не понял, помните, перевести. Когда вы используете разносные электроды, да. То в таком случае у вас интенсивность падает. Почему? Why? То есть вы теряете интенсивность, поскольку... Почему? Значит, потому что сопротивление нет, возрастает. Сейчас. Возможно, если я правильно понял ваш вопрос, если правильно понял. If I understand your question correctly. Не слова, а смысл того, что он спрашивает. Not just the words, but the meaning. Я дальше покажу, что при работе двумя электродами, разнесенными на разных сторонах руки, где между ними расстояние 1 сантиметр, Later on, I will show you how we work with two electrodes on one hand, and there is the distance between those electrodes, approximately one centimeter. Между двумя руками. And between один сюда, один сюда. Two hands, one goes here, one goes there. Разницы нет. There is no difference. То есть для прибора существует только кожа. For the device, only the skin exists. То сопротивление по телу, которое есть, оно несопоставимо меньше сопротивления кожи. Resistance of the body is much lower. We cannot even compare it to the resistance of the skin. То есть неважно, какое расстояние между электродами. It doesn't matter what the distance between the probes is. Вы можете легко проверить это сами. You can easily check it by yourself. Включите диагностику. Turn on diagnostics. Установите некоторую энергию комфортную. Set some comfortable energy level. И сделайте вот этот эксперимент, который я сказал. Поставьте два электрода на одну руку. Do this experiment. Put two electrodes on one hand. И посмотрите данные на приборе. And check the data on your device. On the screen. Потом разнесите на разные руки. Then do the same, but on two hands. И опять посмотрите, и вы увидите, and что цифры again, примерно те же самые. And you will see that the readings are approximately the same. Это означает, что с точки зрения прибора ситуация одинаковая. And it means that from the point of view, so to speak, of the device, the reaction is the same. А переставив на другое место, вы получите более, ну, цифры, которые отличаются больше, чем вот так и так. But if you move the electrode on another place, then the difference in the readings will be more. Но мы вернемся к этому позже, там будет картинка. We will talk about it again a little bit later, and we will have a picture for you. Возвращаемся к энергии. Let's go back to the energy. Значит, как я и говорил, две фазы. Вот здесь, посмотрите, первая фаза, ну, по амплитуде. So вот такая, но короткая. At two phases. First phase, that is its amplitude, and it is short. А вот она, вторая фаза. Тут просто маленький выброс, очень маленький. And look at the second phase, it is very, very short. Это энергия единицы. This is the energy of one. На энергии 20 форма примерно такая же, ну, ширина импульса стала больше. With the energy of 20, the shape of the pulse is about the same, the gap is bigger. Ну и больше амплитуда, конечно. And the amplitude, of course, is higher. А здесь вы можете посмотреть, как меняется форма сигнала при изменении энергии от 20 до 250. And here you can see how the shape of the signal changes when the energy goes from 20 to 250. Ну, специально я показал отдельно от 1 до 20.
и от 20 до 50, потому что очень сильно изменяется, на 1 cm не было бы возможности показать то и то. I gave you 2 illustrations on purpose. One illustration how the change occurs from 1 to 20, and the second the change from 20 to 250, because that wouldn't fit on one and the same picture. Его бы не было видно просто. Маленький. We wouldn't be able to see it because it would seem very small. Теперь об ощущениях. Now about the sensations. При увеличении энергии ощущение изменяется от полного отсутствия до болевых. With the change of energy, the sensation changes also from no sensation to the sensation of pain. При комфортном уровне воздействия мы ощущаем пульсации, покалывания, вибрации. Ну, каждый по-своему. With a comfortable level of energy, we can sense the pulsation, vibration, pricking. It is individual for everybody. Соответственно, можно выделить уровни градации воздействия. So there is a certain scale of the influence. Подпороговый, то есть неощутимый. A sub-threshold level, something that we cannot even sense. Пороговый, то есть появление ощущений. Threshold, that's when the sensation appears. Комфортный, там, где они ощущаются совершенно недвусмысленно, но приятно. Comfortable level, very obvious and rather pleasant sensation. Дискомфортный и болевой, ну там понятно. Uncomfortable level and painful level. That is clear. Важно обратить внимание, что даже при подпороговом уровне воздействия оно на самом деле происходит. И реакции есть, и все это идет, хотя вы ничего не чувствуете. It is important to realize that even if you do not sense anything, there is the sub-threshold level of energy. Anyway, there are processes that are going on, and you just cannot sense them, but they take place. И важно, что в сканере результат не всегда пропорционален силе ощущений. It is important to realize that when we use scanner, the result is not always proportional to the strength of your sensations. Следующая доступная регулировка. Next available setting. Амплитудная модуляция. Amplitude modulation. Амплитудная модуляция — это есть изменение амплитуды воздействующего импульса во времени по некоторому закону. Amplitude modulation is the change of the impulse according to a certain rule. Эта регулировка доступна на всех аппаратах полностью или частично. This setting is available on all of the devices, completely or in part. Внизу вот картиночка показывает смысл, суть амплитудной модуляции. This diagram below shows the meaning, the essence of the amplitude modulation. То есть в зависимости от управляющего сигнала верхнего. Correlation between the controlling signal. The upper one. Меняется амплитуда импульсов. Вот вторая строчка. The way the amplitude of the impulses change. Вот пример изменения формы единичного импульса. This is an example of the change of the shape of the impulse one, of a single impulse. Это примерно, если посчитать секундомером, это 3:1. If we use the timer, it will show change of 1 to 3. Нет, 3:1. 3:1, sorry. Вот так выглядит изменение амплитуды одиночного импульса. So this how change of the amplitude of a single impulse looks. А вот как выглядит изменение пачек импульсов. And this is an illustration of how pulses bursts change. Здесь вот нет модуляции, то есть амплитуда постоянная. No modulation here, constant amplitude. А здесь модуляция 3:1. Modulation 3:1. 3 секунды есть воздействие максимальное. 3 seconds of the maximum influence.
а потом оно уменьшается, и в течение секунды вот идет уменьшение и подъем. Then it goes down, and for 1 second we can see the reduction and then the increase. При амплитудной модуляции ощущается просто увеличение и уменьшение силы воздействия, как если бы мы это регулировали руками. When AM is on, we can feel it like increasing and decreasing of the influence strength if we did it manually. Вот есть еще пчела. We also have a setting that is called bee. Пчела — это специфический режим амплитудной модуляции. That is a specific regime of the IM mode. Устройство, но аппарат на минимальной энергии ждет контакта с кожей. The device is set to the minimal energy and it is waiting for the contact with the skin. Сразу после обнаружения контакта он подает один или несколько импульсов с максимальной энергией. Right after the contact has been established, the device sends one or more pulses with maximum energy. Этот режим только доступен на старшем аппарате сканер. Старшим это новейший? Ну, старший это в линейке, тот, который старший. Well, this setting is only available in the highest scanner device. Вот картинка. Here is the picture. При интенсивности один, то есть импульс будет подан один. Intensity is one. It means that we have one pulse. Вот в этот момент времени, значит, обнаружен контакт с кожей. At this moment of time, we get contact with the skin. И следующий импульс идет максимальной амплитуды. And the next pulse goes with the maximum amplitude. А потом опять маленькие, пока не будет отрыва и снова контакта. And then again it goes down until we remove it from the skin and until the next contact. В режиме пчела сразу после контакта с кожей ощущается короткое сильное воздействие. In this setting B, immediately after the contact with the skin, we can feel very short but very sharp influence. Но надо сказать, что при этом регулировка энергии невозможна, она не влияет на силу пчелы. Please keep in mind that with this setting, it is impossible to set energy level. It doesn't matter for the B setting. Она всегда максимальная. It is always the highest. Силу у пчелы можно регулировать только величиной интенсивности. The strength of the bee can only be regulated through changing the intensity. Следующая регулировка — частота. The next setting is frequency. Частота — это количество импульсов в секунду. Очень просто. It is very simple. Frequency is quantity of pulses per second. Регулировка частоты доступна на всех аппаратах полностью или частично. All the devices have the settings completely or partially. И приведены осциллограммы для двух частот. Here we have illustrations of two frequencies. Ну вот на участке, смотрите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,5 клеточек. Здесь мы видим 2 импульса. We can see 2 pulses here. This is the length of 7.5 cells. А здесь их 1, 2, 3, 4. Ну, 4 будем считать. And on the next illustration there are 4. То есть частота отличается в 4 раза. Тут 30 Гц, а тут 120. So the differences between frequencies here and there is 4 times. 30 here. 120 there. При изменении частоты ощущается изменение как силы, так и объема воздействия. When the frequency is being changed, the sensation is twofold, of the strength and of the volume of the influence. Следующая регулировка — частотная модуляция. Next available setting is
frequency modulation. Картиночка та же самая внизу, но показывает теперь частотную модуляцию. The illustration is the same and it shows how the frequency modulation works. Управляющий сигнал верхний. Controlling signal is on the above. Верхний. Влияет на частоту, вот нижний. And it affects the frequencies shown below. Ну, а это показано, как реально меняются импульсы от 30 до 120 Гц. Смотреть надо вот на этот импульс, где прицел стоит. This shows how frequencies change from 30 to 120. And keep in mind that mark on the top line. И видно, как они собираются и разъезжаются. And you can see how they gather together and then move apart. Ощущение. Как и при ручном изменении частоты, ощущается изменение силы и объема воздействия. So what does the person feel? The difference, the change between the strength and the volume of the influence. А это вот следующее. Следующая регулировка – интенсивность. The next available setting is intensity. Значит, это количество импульсов в пачке. Intensity means the amount of the pulses in a burst. Расстояние между импульсами в пачке, зазор, меньше расстояния между пачками. The gap between the pulses in the burst is smaller than the gap between the bursts of the pulses. Доступна эта регулировка только на аппаратах сканер, кроме самого младшего. Но младший сюда в Америку не поставляется, так что на аппаратах сканер доступна, на ченсах нет. So this setting is available on all scanner devices. It's not available on the chance devices, but those are not supplied to the United States. А картиночка иллюстрирует изменение количества импульсов интенсивности от 1 до 8. This picture shows the changes of the pulses from 1 to 8. А следующая такая пачка импульсов находится, далеко-далеко там. And the next burst of the pulses is far away over there. То есть это близко друг к другу расположены. So those are very close to one another. При изменении интенсивности ощущается изменение как силы, так и глубины воздействия. Поэтому есть другое название интенсивности – глубина. When the intensity changes, the sensation changes. We can sense the strength and the depth of the influence. So it has another name – depth. Связанный с параметром интенсивность – параметр зазор – gap. This setting gap is connected to the change to the parameter of the intensity. Это расстояние между импульсами в пачке. Gap means the space between pulses in a burst. Этот параметр имеет значение или смысл только для интенсивности 2 и более. This parameter makes sense if the intensity is 2 or higher. Для единицы смысла не имеет, он ни на что не влияет. For one, it doesn't make any sense because it would not change anything. Этот параметр доступен на аппаратах сканер, кроме самого младшего, так же как и интенсивность. As well, same as with the intensity, this setting is available on all scanner devices, but not chances. Картиночка показывает вот процесс регулировки интенсивности от минимума до максимума. Интенсивность, gap, зазор. So this illustration shows how the gap changes from the lowest to maximum. From the lowest to the highest. При изменении зазора ощущается изменение глубины воздействия и как бы вращение импульсов. When the gap changes, we can sense it. We can sense the depth of the change of this gap, and we also have a sensation similar to a rotation. Следующий параметр – демпфирование. The next setting is damping. Демпфирование изменяет начальную форму импульсов и законы их изменения от нагрузки.
The damping changes the initial shape of the impulse and the rule that the changing depends on the load. Доступно на аппаратах сканер. It is available on scanner devices. На ченсах нет. Not on chances. Вот можно посмотреть, как меняется форма импульса без нагрузки. We can see here how the shape of the pulse changes when there is no load. Это начальная форма импульса. That is the initial shape of the pulse. Без нагрузки. Without any load. Вот меняется она вот так. This is how it changes. Достаточно сильно. Strong enough, considerably enough. Вот как меняется форма импульса на малоемкостной высокосопротивлением нагрузки, с высоким сопротивлением нагрузки. This is how the shape of the pulse changes when the resistance of the load is high. Изменение уже несколько меньше. The change is a little bit smaller. Ну, тоже заметно. But it is very obvious. И, наконец, изменения при большой нагрузке. And большой емкости. Finally, this is how the pulse changes when the load is sufficient. Несмотря на то, что картинка меняется незначительно, though this picture changes not very considerably, ощущение при изменении демпфирования довольно существенно изменяется. The sensation with this damping is very obvious, changes considerably. Ну, собственно, каждый из вас, имеющий прибор, это может проверить. Every one of you who has a device can check this. При изменении демпфирования ощущение изменяется как мягкость или острота воздействия. When the damping is changing, the sensations change, and you can sense softness or sharpness of influence. Следующий параметр – свинги. Next available setting – swing. Свинги – это комбинированная модуляция, одновременное автоматическое изменение частоты, зазора, демпфирования, а в Swing 4 еще интенсивности. Swings are combined modulations. It is simultaneous changes of frequency, gap, damping, and in Swing 4 mode the intensity also is changing. Ну, доступно на старших аппаратах. Сканер. This setting is available on the highest scanner devices. Для примера, здесь Swing 4, там, где меняется и демпфирование, и зазор, и количество импульсов. Ну, здесь this is an illustration of Swing 4. It's where there is a change in частота, frequency, интенсивность, intensity, зазор, gap. И, да, интересно сказать, ну все, вот все меняется. И демпфирование, То есть вот здесь изменение амплитуды, они связаны с изменением демпфирования. So here the change of the amplitude is because of the changes in damping. Когда используются свинги, ощущается одновременное изменение мягкости, глубины и объема воздействия. So when the swings is turned on, it feels like there is change in softness, depth, and volume of the influence. Ну, собственно, поэтому они свинги называются, потому что они позволяют раскачать ситуацию. So that is why the setting is called swings, because it makes it possible kind of the kind of swing the situation. Если есть силы, можно попробовать задать вопросы. So, any questions? Yes, please. When we have got a dampening and it goes up to, say, SC3, that means that the skin conductivity increases. Is that correct? Я понял. Изменяется? Нет. Не изменяется проводимость кожи. Изменяется форма импульса, которая зависит от проводимости кожи, но к ней мы еще добавили внутри проводимость? Внутреннюю, да. Слово кондуктивити. Еще раз. Значит, мы не влияем на параметры кожи, на кондуктивность кожи.
we do not affect the conductivity of the skin. Мы меняем форму импульса. We are changing the shape of the impulse. Которая зависит от which depends on skin conductivity. On the skin conductivity. Но мы добавляем еще свою внутри. Also add our own on the inside. Свою вот эту проводимость, our conductivity, которая изменяет форму импульса. That changes the shape of the pulse. Принудительно, не так, как кожа, forcefully, not the way the skin reacts, а еще от нашей нагрузки. But, due to the load that we give there. И часть энергии, естественно, эта нагрузка забирает на себя внутренняя. And, naturally, part of the energy is consumed by that inner load. Поэтому чем сильнее вы включаете номер демпфирования, чем больше номер демпфирования, тем мягче воздействие. The softer the sensation. Потому что там меняется и энергия, часть отбирается, и форма смягчается. Because the energy is changing, part of the energy goes, and the shape becomes softer. Более гладкая, гладкая становится. More smooth. Yes. Thank you. More questions? What's the difference between swing 1, 2, and 3? Это разница описана в документации, но примерно я скажу. This difference is documented. I will try to explain it to you. Все четыре свинга имеют первое изменение, то есть частотная модуляция 30-120 Гц. All four swings have frequency from 30 to 120 Hz. Первый свинг, first swing, имеет фиксированную интенсивность 3. Has fixed intensity 3. И плюс к этому изменение зазора. And besides the change of the gap. Во всем диапазоне. Along the whole volume. От 10 до 80. From 10 to 80. Плавно, непрерывно. Smoothly. Ну да. Плавно в обе стороны, туда и обратно. Both ways, back and forth. В интенсивности, извините, в свинге 2. In swing 2. Зазор меняется, то есть тоже частотная модуляция, тоже 3 интенсивность. It has frequency modulation, intensity of 3. Но случайным образом меняется зазор. But the gap changes randomly. Диапазон я не помню. I do not remember the, в небольшом диапазоне. How much it can be. В небольшом. Not much. В свинге 3 все то же самое, он меняется тоже случайно зазор. Swing 3, same, gap changes randomly. Но в большем диапазоне. But it can change higher within the higher frame. И, наконец, четвертый, которая картинка была, четвертый свинг. And swing number 4. Ну, которую картинку мы видели. We just have seen the picture. Там случайным образом меняется интенсивность от 1 до 4. Intensity changes randomly on the scale from 1 to 4. А остальные параметры меняются плавно. All other parameters change smoothly. Это частота. That is frequency. Это демпфирование. Damping. И зазор. And gap. Зазор опять, как и в первом случае, во всем диапазоне. And the gap just in is in first variant changes along the whole limit. Еще раз говорю, эти все режимы, вот свинги. All these swing regimes. Modes. Подходят для раскачки и для завершения или вот для острых состояний. Are good for swinging the situation. For acute conditions. И для острого состояния, когда acute condition, да. Они хорошо, быстро дают обезболивание. They provide quick and good pain relief. Это я не понял. Требуется минута, чтобы пройти через все модуляции. Я не помню, там дольше. I don't remember exactly, but it несколько takes минут. Longer, several minutes. Several minutes. Okay.
вопрос. The impact of or the potential of the skin of the impulse is different according to the skin condition. So if we have a dry skin or the skin of the old people, which is very thin, the conductivity is different. So is this affecting the potential or the impact of the impulse on the human body or not? Последний вопрос переведите, то, что он сказал. Последний вопрос переведите. Все остальное я понял. Could you repeat the last part of the question? Last part. Okay. Oh, all understand, but last question. The last part. So, again, the impact or the benefit of the impulse is less or more when we have different skin conductivity. Я поняла. Я пока не... Значит, при различной проводимости кожи воздействие, положительное воздействие или вообще воздействие скеннера меняется ли? Меняется ли воздействие в зависимости от состояния кожи? Я думаю, что уже картинки, которые я до этого показал, в достаточной степени отвечали на этот вопрос. Во-первых, значит, мы должны все равно подбирать индивидуально по ощущениям. I think that the illustrations already in part have answered this question. First of all, we have to set our parameters individually. Для некоторых 3-5 уже чувствительное. For some people, 3-5 energy. Energy of 3-5 is considerable enough. Для некоторых 30-50 это только порог. For somebody else, 30 or 50 can just be within the threshold limit. Конечно, это зависит как от индивидуальной чувствительности, так и от состояния кожи, то, что он сказал. So, of course, yes, the thing that you are asking about, it depends upon individual sensitivity of a person and the skin condition. No, I mean for the same person. Sometimes, especially in Nova Scotia and Canada, we have... Most of the people, they have dry skin. So sometimes they do not feel the impulse, even I go up to 250. Если на таких, если на максимальной мощности нет ощущений, мы рекомендуем все-таки предварительно кожу смочить чуть-чуть. If you apply maximum energy and there is no sensation whatsoever, then we would recommend to put some water on the skin. Не непосредственно перед водой, чуть-чуть раньше, ну, чтобы подсохло. Not immediately before the procedure, the skin should be damp slightly. Чуть-чуть, и оно должно чуть подсохнуть. Хотя, в принципе, считается, что намачивание, мытье кожи перед воздействием плохо, потому что она убирает асимметрии, выравнивает состояние кожи. Generally, as a rule, we think that it is not advisable to wash skin before working on it with scanner, because then you can wash away certain signs of small asymmetry. Но если безвыходная ситуация, то... There is no other way out, then you should go. И если нет ощущений, то, как правило, и прибор не показывает контакта. And if the patient has no sensation, then, as a rule, your device will show that there is no contact. Nobody. As a rule, maybe show nobody. В этой ситуации мы другого ничего не можем предложить, кроме как слегка смочить и дать подсохнуть. Under the circumstances, we cannot give any other advice. Just put a little bit of water, let the skin dry. Влажной салфеткой. Maybe use a wet napkin on the skin. More question? Let's continue. Ну, теперь самое сложное для понимания – это доза, нуль, скорость. Now, this is the most difficult stuff for understanding. Dose, zero, rate. Ну, вначале еще раз мы поясним, что такое реакция и что такое форма. I want to start again by explaining to you what is the reaction and what is the shape. На самом деле здесь все очень просто. In reality, it is very simple. Реакция, начальная или текущая.
reaction, either initial reaction or current reaction. Это длина первого импульса по времени. This is the length of the first pulse measured in time. Вот она. Here it is. Значит, вот здесь, ой, опять перескочил. Значит, вот здесь можно посмотреть, клеточка каждая равна, сейчас, каждая клеточка 250 микросекунд. Every cell here equals 250 microseconds. Вот она написана. It is over here. Значит, вот эта клеточка 250, маленькая это 50, ну вот получается 300 с небольшим. So this is 250, the small cell is 50, we get around 300. Микросекунды. Microseconds. Именно эти цифры вы увидите на экране. These are the numbers that you will see on the screen of the device. Ну, в зависимости от того, это начальная реакция или текущая. Depending on whether this is initial or current reaction. А коэффициент формы — это количество полуфаз. Coefficient of shape is the amount of half phases. Ну вот они. Раз, два, три, четыре, а дальше уже не видно. Вот четыре. One, two, three, four. We cannot see any further, so here we have four. Именно четыре вы увидите на экране. You will see four on your screens. Как коэффициент формы. As the coefficient of shape. Ну, здесь мы даем определение, можно прочитать. Here we give the definition, you can read it. И вот, кружочком обведено, это та цифра, которая есть в начальной реакции. And in the circle is the reading of the initial reaction. Отличие между начальной и текущей реакцией в том, что начальная реакция — это среднее значение за первую секунду, а текущая — за текущую. The difference between initial reaction and current reaction is that the initial reaction is the average reading for the first second, and current reaction is... On the current? What is happening currently. Коэффициент формы, тоже я рассказал, показал вам вот здесь, например, на единичка. Coefficient of shape, I have already explained what it is. Over here it is approximately one. Примерно. То же самое отличие между начальным коэффициентом и средним коэффициентом. Это за текущую секунду или за первую секунду. So the same way the difference between the first coefficient and the current coefficient within one second. Немножко сложнее со скоростью. It is a little bit more complicated with rate. Скорость — это относительная скорость изменения текущей реакции в процентах в секунду. Формула есть, на ней можно помедитировать. Speed is relative speed of current reaction that is changing per second by percentages. You can see the equation here. And, можете поразмышлять над ней. Feel free to think about it, to experiment with it. Теперь переходим к дозе. Now let's go to dose. Сперва поговорим о дозе 1. Это основной режим. Let's start with dose 1. This is the basic regime. Доза 1 — это адаптивная доза плюс интегральный нуль. Dose 1 is adaptive dose plus integrated zero. Доза значком звездочка обозначается. A dose with the star... Астериск. Значит, что за все время стимуляции, вот после постановки, реакция изменилась достаточно согласно нашему критерию. It means that during the time of the stimulation, the change in the reaction has achieved our standards. А нуль означает, что скорость, формулу, которую я давал ниже, выше, вернее, изменилась, снизилась ниже 1% в секунду. And zero, and I gave you the equation already, it means that the speed became less than 1 second. Ну вот картинка, поясняющая дозу. This is the picture that illustrates dose.
Там выше я упоминал слово адаптивное. Previously I used the word adaptive. Вот начальная реакция. This is the initial reaction. Это время. Вот вы смотрите, реакция меняется. This is time, and you can see how the reaction changes. Вот синяя реакция меняется медленно. The blue reaction changes slowly. А вот порог, который мы ждем. And the threshold that we are waiting for. Он подстраивается на 11 секунде, дальше каждую седьмую. It changes on starting with the 11th signal, then every second, every 7 seconds. Second. Ну вот он, это голубенький, светло-голубой. This is light blue color. Вот он подстраивается, да, там видно. И so вот в конце концов они встретились. It adjusts just further on, and finally they meet. В этот момент звучит доза. And that's when you hear the sound of the dose. А вот красная реакция, которая менялась быстрее. And this reaction in red is changing faster. И с порогом, который мы вставим ему для достижения дозы, они встретились раньше, быстрее. And it reached that threshold that we set for the dose faster, sooner. Еще раз. Таким образом, чем быстрее меняется реакция, so, the faster the reaction changes, тем быстрее будет доза. The sooner you will get a dose. Нуль в некотором смысле противоположное значение имеет. Zero, in a certain sense of the word, has the opposite meaning. Ну, на картинке нуль — это наклон линии меньше 1% в секунду. On this picture, zero is the angle between the lines. Меньше 1% в секунду, который упоминался раньше. And the speed is below 1% of a second. Ну, то есть вот некий угол должен появиться. So we should have a certain angle here. Ну и видно, что если меняется реакция мало, то. And we can see that if the reaction is changing only slightly, то быстро, близко к горизонтали, линия получается, выходящая из начала. Близко, быстро. So our line that starts from the starting point is close to a horizontal line. И поэтому нуль будет быстро. So we will get our zero rather fast. А вот если она меняется, реакция быстро, but if the reaction changes fast, то видно, что горизонталь, эта линия, которая выходит из точки, из этой, достигнет не скоро, где-то там, вон там, далеко. Then we can see that the line that starts from the starting point will reach a horizontal line. Не скоро. Not really soon. It will take a while. То есть, таким образом, еще раз, нуль и доза, они в каком-то смысле противоположны друг другу. So again, in a certain way, zero and dose are opposite parameters. Именно эта особенность этих параметров. And this peculiarity of these parameters позволяет вот строить векторы воздействия, о которых Йосиф рассказывал. Makes it possible to build vectors of influence. I have talked about it already. Доза 2 используется редко. Those two, we seldom use it. Потому что главный недостаток это то, что она дает только одно значение, только вот значение дозы. Второго значения нет. Its main drawback is that it only has one meaning, the meaning of a dose, nothing else. Она очень простая. Это в течение 3 секунд нет возрастания реакции. It is very simple. It means that within 3 seconds there is no increase of the reaction. Вот картинки это поясняют. And these pictures illustrate it. Это те же самые реакции, первая и вторая. Same reactions, number one and number two. Вот здесь в течение 2 секунд не было подъема, а потом был подъем. Over here, within 2 seconds, there is no increase, then there is some increase. А потом вот 3 секунды не было, и уже все, уже доза. No increase for 3 seconds and a dose.
Ну, а здесь все время был подъем, подъем, подъем. Over here there was constant increase. Потом небольшие остановочки были. Then a few stops. Меньше, чем на 3 секунды. For less than 3 seconds. А вот тут уже вот 3 секунды прошло, и тут доза. And over there 3 seconds have passed and a dose. В некоторых случаях используется вместо отработки нуля по дозе 1. Sometimes instead of working with a zero, we use it in Доза 2. We use this dose 2. Okay. Why to use those two? Understand those one will give us the maximum effect. Yes. Еще раз, доза 1 это некий, скажем, нами придуманный критерий. This is a criteria that has been created by us. Он создан на основе достаточно больших исследований. We created it based on a sufficient number of studies. Но, тем не менее, это искусственный критерий, который мы сами сделали. But nevertheless, this is an artificial criteria. We made it up. А доза 2 — это объективный критерий, который не зависит от нас. Dose 2 is an objective criteria. It does not depend on us. Там субъективность только то, что мы назначили 3 секунды. Subjective or with this dose is only that we decided to set 3-second period. И это объективное прекращение динамики. This is the objective ending of the dynamics. Termination of dynamics. Вот. Но при этом, хотя она и объективная, доза вторая. But though it is objective, она дает только одно измерение. It gives us only one dimension. И не позволяет строить вектора. It does not allow us build any vectors. А вот доза 1, хотя там, повторяю, искусственный вроде критерий введен, а там по нулю более объективный, он позволяет как бы в двух координатах смотреть. While dose one, even в двух размерностях, да, правильно? Yeah, that is two-dimensional. И это позволяет нам строить вектор, то есть акценты, формировать акценты для внимания организма. It allows us to create a vector to mark accent points where the body has to focus. Еще вопросы? Any more questions? Вот есть вопросы. Да-да, please. Никогда не слышно. Давайте микрофон, да, я тоже. Подойдите к ней, пожалуйста. Чтоб все слышали вопрос. Okay. What factors contribute to sustainability of homeostasis after scanner treatment? Придется перевести, Таня. Значит, это скорее вопрос методологии сканер-терапии, чем технический. This is not really a technical question. This is about the methodology of scanner therapy as a whole. Но, тем не менее, я так и смогу, как отмогу, отвечу. I'll try to answer anyway. Okay. Именно вот этот двухразмерность двойная. The two-dimensional feature. Доза 1. Of dose 1. И позволяет выделить асимметрии и особенности, ну, в отличие. Allows to find asymmetry and differences. А уже знание физиологии. And knowledge of physiology, проекции органов, зон. Projections of the и хода меридианов. Directions of the meridians. Позволяет именно акцентировать внимание организма на те проблемы, которые, ну, должны быть разрешены. Allows to bring the attention of the body to the problems that have to be fixed. То есть доза — это только инструмент по выявлению отличий. Dose is a tool to find
differences. А уж как сформировать рисунок воздействия? Picture. How to create the picture of the application? Зависит от тех целей, которые ставит доктор. It depends upon the doctor's goals. Именно потому и существуют разные цифровые методики. This is why we have different techniques, digital techniques, digital techniques, которые и позволяют направить организм в нужное русло. That allow to direct the body in the right direction. Потому что на разных методиках при одних и тех же данных принимаются разные решения по последовательности воздействия. Because with different methodics that are using same data, we make different decisions on which way to go with our treatment. Yes. Sequence of treatment. Sequence of steps of yes. treatment. Я думаю, что вот в рамках своей компетенции я ответил на этот вопрос. I think that I have answered these questions within the limit of my qualifications. Let's continue. Ну и последний раздел. А, excuse me. Прибор определяет в автоматическом режиме, что нужно выбирать. Уже объяснили. Еще раз. Прибор не выбирает, куда нужно воздействовать. The device does not determine where we do our application. При последовательной постановке и просмотре начальных реакций. With the subsequent application of the device and examining the initial reactions, он просто показывает цифры начальных реакций. It just shows the numbers of the initial reactions. А вот решение, куда воздействовать, зависит от той методики, которую применяет доктор. The doctor is using a specific technique, and the doctor, depending on the chosen technique, decides where to do the application. Причем мы уже говорили, но при одних и тех же данных, в зависимости от методики, рисунок воздействия будет разный. And I have already mentioned that with the same information, depending on the technique that you have chosen, the sequence of your steps, the, so to speak, the picture, the diagram of your application will be different. Прибор сам ничего не выбирает. The device itself does not choose anything. Уже немножко осталось. Ну, последний раздел. And the last section. Мы считаем, что эффективность сканера обеспечивается особенностями его импульсов и дополнительными регулировками их параметров. Think that the effectiveness of scanner is achieved because of its pulses and additional regulations of its parameters. Имеются физические и биохимические эффекты, которые подтверждены в разной степени. There are physical and biochemical effects that have been proven to a certain extent. Это такие эффекты как? These are effects like увеличение коллатерального кровообращения. Collateral blood circulation increase. Противовоспалительный эффект. Anti-inflammatory effect. Противоболевой. Analgesic. Противоотечный. Anti-swelling. И вот генетически, но это то, что говорил Иосиф, когда аппарат позволяет организму, помогает вспомнить генетическую программу. And genetic, Dr. Semikhatov talked about it. This is when the device helps the body to remember its genetic program. Вот как раз та картинка, о которой я говорил. This is the picture that I promised to show you. Высокая концентрация энергии.
high concentration of energy. Если провести проверку, вот нарисованную на рисунке, and if we do the experiment that is shown on this picture, ну вот они, значит, правая рука, ладошка, обратная сторона, левая рука, обратная сторона, и между руками, то мы увидим, что разница весьма незначительна, если она есть. So if you do it this way, use one hand and palm and the upper side of the hand, and you check the readings, and then you use those probes on both hands with sufficient distance between the hands, you will notice that the difference in the readings is very minor. Что это означает? What does this mean? Это означает высокую концентрацию энергии на тонком слое кожи. It means that the concentration of the energy is very high on the thin layer of the skin. Это приводит к такому интересному эффекту, как высокочастотный массаж, ну и одновременно звук, который мы слышим при воздействии прибором. And it causes this very interesting thing as high frequency massage and the sound that we hear when we use the device. Для примера здесь показаны конструкции электростатических динамиков. This is an example. These are electrostatic loudspeakers. Yes, yes, да. Где первый обозначен гибкий электрод. The first thing is a flexible electrode. А второе — это стабильные фиксированные электроды. And the second one is a stable or fixed electrode. Подача и напряжение между фиксированным электродом и гибким. Здесь. And we give certain voltage to both electrodes, flexible and получается звук. Fixed. We get a sound. Ну вот, как это выглядит для кожи и сканера. This is how it looks when we put scanner on the skin. Тут перечислены слои кожи. We see layers of the skin on this picture. И вот под электроды, допустим, это с двух сторон руки. And let's say this is the hand on both sides. При этом возникают силы. Электростатически. And it causes electrostatic force. Формула приведена здесь. Это школьная формула, я ее пояснять не буду. We see the equation here. It is taught at school. I do not want to talk about it right now. Но для нашего случая, который я брал, например, с липучим электродом, самоклеящимся. But for our purposes, and remember, I talked to you about adhesive patch. Сила достигает 5 ньютон, это полкилограмма. The force reaches 5 newtons, it equals half of a kilogram. Это достаточно большая сила. This force is strong enough. Для точечного воздействия, ну, небольшого по площади воздействия. For the influence on a spot or on a small area. Правда, она действует очень короткое время. It works for a very short period of time. Ну, только когда на максимальной амплитуде импульса. Only with the maximum reading of the impulse. Но, тем не менее, она достаточно большая. But nevertheless, it is sufficient, big enough. Вибрации кожи вот, позволяют веществам проникать внутрь. И когда вибрации стимулируют эти рецепторы, кроме того. То есть вещества проникают, и рецепторы стимулируются. Skin vibration allows particles to get inside, and at the same time there is the stimulation benefit. Значит, когда подготавливают компоненты вот клеточных этих, значит, я забыл, как оно, значит, это самое, встряхивание является, ну вот, вот такое шейкинг, да, встряхивание является обычной процедурой. Поэтому мы предполагаем, что достигается эффект электропорации. Я сейчас о нем пару слов скажу. Ну, прочитайте просто то, что написано. Ну, возможно. When we are getting
making cells prepared for the procedure. We are shaking the cells, and it allows to reach a better effect. Ну и кроме того, еще имеется структурирование жидкости. Besides, there is such feature as structuring of fluids. Поскольку поле достаточно большое, мы говорили об этом, амплитуда большая. Because the amplitude is big enough, the area is big enough. То происходит некоторое структурирование, выравнивание по электрическому полю молекул подэлектродных тканей. It causes certain changes in the molecular structure of the tissue. В первую очередь, потому что молекулы воды в диссоциированном виде являются диполями, то есть они не, хотя они в целом, каждая молекула нейтральная. Molecules of water are dipolar, though every single molecule is neutral. Но тем не менее она представляет собой диполь. Вот он нарисован. But nevertheless, it is a dipole. Вот он. Here it is. Потому что она неравномерной структуры. Because it is not an even structure. И поэтому под действием внешнего электрического поля они ориентируются молекулы воды. And when electric influence comes from the outside, that influence changes the direction of the molecules of the water. Ну и теперь к электропорации. Now let's talk about electroporation. Это известная методика воздействия, this is a known technique, которая значительно увеличивает проницаемость клеточных мембран. That considerably increases the penetrability of the cell membrane. Путем подачи внешнего электрического поля высокой интенсивности. By external application of the electric field of high intensity. При этом происходит обратимое или необратимое разрушение клеточных мембран. And under this influence we can get either reversible or irreversible breaking of the cell membrane. И внешняя жидкость может проникать внутрь клетки. And fluid from the outside can penetrate inside the cell. Значит, электропорация используется при лечении тяжелых заболеваний. We use electroporation when treating very difficult conditions. Там, где уже рисковать не боятся, это рак. For example, such as cancer, when patient is no longer afraid to take risks. Но у нас более мягкое воздействие, поэтому мы считаем, что это безопасно. Ну, это доказано, что безопасно. We use softer application, and we have proven that it is safe. Так, сейчас еще. Значит, известные особенности вот этой электропорации. Certain features of electroporation. На тканевом уровне. On the tissue level. Улучшает клеточный метаболизм, ускоряет. It improves, expedites metabolism of the cells. Активирует клетки. Activates cells. И активирует еще, увеличивает продукцию, ну, производство, выпуск и ускоряет пролиферации. And it increases proliferation. На тканевом уровне, это на клеточном было, я ошибся первый раз, на тканевом. Ну, первое, это на клеточном уровне, а вот на тканевом. And, this is tissue level. Электропорация улучшает функцию микроциркуляторного русла. Electroporation improves the functionality of Микроваскуляр. Увеличит перфузию интерстициальной жидкости. It increases the perfusion of tissue fluid. Увеличивает скорость иммунной реакции. Accelerates the immune reaction. Повышает уровень антиоксидантных ферментов. Increases the level of antioxidative enzymes.
снижает воспалительные процессы и уменьшает оксидативный стресс. Я еще раз прошу обратить внимание, что это мы рассказываем не доказанные сканер-эффекты, а доказанные эффекты электропорации. And I want to stress once again that here we are talking not about proven scanner effects, but proven effects of electroporation. По ней достаточно количество работ есть по электропорации, можно читать в интернете, в научных публикациях. There are a lot of different studies, a lot of information online about electroporation. You can Но мы видим, что многие проявления электропорации очень похожи на проявления сканер-воздействия. We can see that certain effects of electroporation resemble effects of the scanner treatment. Интенсивность и длительность напряженности электрического поля и продолжительность воздействия для каждой системы клеток при электропорации подбирают экспериментально. By experimenting, we choose intensity and duration of the electric field for each system of cells. Многообразие режимов воздействия в сканере дает возможность пользователю реализовать этот эмпирический механизм. Scanner stimulation modes makes it possible for the user to apply this mechanism. Сейчас переведите, пожалуйста. Есть ли достаточно исследований, которые подтверждают, что сканер имеет эту функцию? Значит, прямую доказательств, что сканер обеспечивает электропорации, у нас нет. We do not have direct proof that scanner creates electroporation. Но у нас есть достаточно большой объем исследований, показывающий существенное снижение оксидативного стресса. But we have a considerable amount of research showing that scanner enables reduction of oxygen stress. Мы имеем доказательства клинические. We have clinical proof противоотечного. Of anti-swelling. И повышение микроциркуляции. Effect and increase in microcirculation. То есть эффекты, которые присущи электропорации. Those are the effects typical for electroporation. И второй стороной является уровень воздействия. And the second size is the level of influence. То есть высокая амплитуда. High amplitude. И, ну, как сказать, регулировка, вот подбор параметров воздействия. And regulation or choosing parameters of application. Поэтому это позволяет нам сделать вывод, что раз по входу похоже. So it allows us to make a conclusion that if there are similarities in this. И по выходу похоже, по крайней мере, по двум-трем параметрам. Similarity in input and output, at least in one or two parameters. Позволяет нам делать вывод, что это близкие по сути своей процессы. This allows us to make a conclusion that these two processes are very similar to one another. По оксидативному стрессу были, и по межклеточной жидкости тоже исследования есть. There is research on oxidative stress and интерстициальной жидкости. Interstationary fluid. Ну вот, резюмируя, что сканер, источники сканер эффективности — это электропорация и связанные с ней эффекты. So, in summary, the sources of the effectiveness of scanner, electroporation и связанные с ней эффекты. And effects connected to it. Высокая концентрация энергии. High concentration of energy. Высокочастотный массаж. High
high-frequency massage, и связаны с ним вибрации кожи. And skin vibrations connected to. При этом я ничего не говорю о методиках. And mind that I'm not telling you anything right now about techniques. И о философии сканера, которая, and philosophy of scanner, которая имеет очень большую роль тоже в результативности сканер-терапии. That play a huge role in the effectiveness of scanner therapy. Я говорю только о технических аспектах. I'm only telling you about the technical part. Ну, здесь приведены некоторая библиография. This is bibliography. И патенты российские. And these are Russian patents. Если есть еще вопросы, пожалуйста. If you have any more questions, please. Ваше тело производит энергию, и может ли сканер измерить энергию в том случае, если я принимаю какие-то диетические добавки? Сканер не является измерительным прибором. Scanner is not a measuring device. Сканер оценивает реакцию организма на свое воздействие, на сканер воздействие. Scanner evaluates the reaction of the body to scanner application. Таким образом, конечно, можно косвенно судить об энергетике тела. This allows us in some way to evaluate the energy of the body. Для этого в старшем приборе существует режим, подобный на катание оценки. For that purpose, in one of our most sophisticated devices, we have a regime that is similar to накатание evaluation. Оценка энергетического состояния. Evaluation of the energy condition. Но обычный прибор этого делать не может. But just any device, regular device, does not have this capability. Какой-то продукт вы используете? Я не понял. For example, Dr. Imoto Masol. Masol? Dr. Imoto. You know about Dr. Imoto, about that water crystallization, right? Кристаллизация воды. Yeah. So he sort of showed about the energy levels that if you, you know, and the crystallization of water, how the water affects. The words effect water crystallization. Да, это да, есть такое у нас тоже. Как энергия воздействует на воду в зависимости от того, какое состояние энергетическое, ну вот жидкости. И когда она высыхает, она дает картинку. Все варьируется в пределах определенного уровня энергии. Ну, наверное. So are we able to measure this energy? Do you have a device that can do that? Нет, впрямую мы не можем. Directly no, we cannot. You can't. You don't have a device. Нет такого прибора. Нет. Thank you very much. Что дотерпели?